Глава Коми считает, что несмотря на очевидные трудности с финансами, у региона есть серьезные достижения в импортозамещении, инновационных и высокотехнологичных отраслях. Республика может изменить инструментарий, поменять приоритетность шагов, но от своих планов по поступательному развитию региона и росту благосостояния жителей ни в коем случае не отказывается. Правительству дано поручение усилить свое представительство в федеральных грантах по поддержке местных товаропроизводителей. Татьяна Супряткина отметила и другие главные тезисы традиционного ежегодного доклада главы Коми. За час 20 Вячеслав Гайзер обозначил все сферы, что сделано в 2014 году, и обозначил новые направления, куда надо двигаться. Глава еще раз напомнил депутатам и всем приглашенным, а это руководители муниципалитетов, ведомств и крупных предприятий, о том, что республика переживает непростое время, сложная экономическая и геополитическая ситуация в стране. И сейчас на первый план, как заявил Вячеслав Гайзер, выходит жесткая экономия и эффективное управление. Сегодня я имею честь выступить перед вами в статусе всенародно избранного главы Республики Коми. Я в полной мере осознаю, насколько большая ответственность возложена на меня, как на руководителя региона в условиях осложнения экономической и геополитической обстановки, которые сказываются на нашей республике точно так же, как и на всей России. Новые экономические условия требуют перезагрузки, подчеркивает губернатор. И в этом направлении республика уже сделала шаг в 2014-м, когда подключила, по сути, режим ручного управления муниципалитетами и предприятиями, чтобы удержать экономику на плаву, а значит и сохранить стабильность в социальной сфере. В республике обеспечена экономическая и социальная стабильность, начата реализация задач, поставленных в программе развития республики. Да, не всех запланированных целей нам удалось достичь в полном объеме. Но самые жизненно важные мероприятия полностью выполнялись. Это выплата всех социальных пособий, помощь нуждающимся в социальной защите и поддержка тех, кто развивает производство в республике. Конечно же, это исполнение майских указов президента страны и самая первостепенная задача – реальное повышение доходов бюджетников. С финансами, конечно, будет туговато, признает Гайзер, но жители региона не должны почувствовать каких-либо глобальных потрясений. Все социальные обязательства республика будет выполнять. Многодетные, малообеспеченные семьи под особым контролем. Огромная ответственность на руководителях различных уровней, будь то муниципальный, либо республиканский чиновник. Сложные времена не прощают разгильдяйства, заявил Гайзер. Еще раз подчеркиваю, что сегодня сложные условия предъявляют высокие требования к профессионализму и собранности чиновников. Именно поэтому мы ввели в прошлом году систему результативных контрактов сроком на один год с руководителями органов исполнительной власти и органов местного самоуправления республики. До них доведено, что программа развития республики – это документ прямого действия для каждого из них, от регионального до муниципального уровня. Неоднократно говорил и повторю еще раз, времена, в которых мы работаем, не прощают непрофессионализма, а местами и откровенного разгильдяйства. Подчеркиваю, что мы будем спрашивать с чиновников всех уровней по всей строгости. Республика новых возможностей – это по-прежнему одна из главных целей нынешнего правительства. Для динамичного развития промышленного блока нужны крупные инвестиции. Но для этого сегодня надо выдержать жесткую конкуренцию. Бизнес надо заинтересовать. Сегодня в приоритете экологически чистое и экономное производство. В сфере развития биотехнологий, по моему поручению, органами исполнительной власти региона при поддержке научных и образовательных организаций республики разработан проект концепции развития биотехнологий в республике до 2020 года. Подготовлены проекты по сбору учреждениями ГУФСИН живицы, смолистых веществ хвойных деревьев, с дальнейшей переработкой на предприятии биохимического холдинга «Оргхим» и созданию комплексного лесохимического производства таловых продуктов на базе Монди ЛПК. В условиях экономической нестабильности опираться предстоит на своих товаропроизводителей, напоминает губернатор. Развивать местное производство в аграрном секторе лесной отрасли сегодня еще один приоритет. Мы должны поддержать наших товаропроизводителей, чтобы они могли перестроиться для работы в новых условиях. Необходимо сохранить производство и развивать его, прирастать новыми рабочими местами. Необходимо понимать, что новые экономические условия – это не только сложности, но и шанс найти нестандартные подходы и оптимизировать свою работу. Этот блок будет неразрывно связан с решением вопросов импортозамещения в сельском хозяйстве, производстве строительных и отделочных материалов, приборов и оборудования.
Задача 2015 года – разработать с учетом новых факторов обновленную редакцию долгосрочной стратегии социально-экономического развития республики, расширив горизонт планирования до 2030 года. Вячеслав Гайзер упомянул и о предстоящих выборах в парламент региона. Они состоятся в сентябре этого года. По сути, нынешнее обращение стало эдаким наказом будущим парламентариям. Готовы ли они слушать и слышать народ и работать в команде? Как отметил глава, для сильной республики нужна обновленная власть и сильная команда единомышленников. Татьяна Супряткина, Павел Фетисов, телеканал Юрган. Отчет Вячеслава Гайзера прокомментировали и представители парламентских фракций. Все они отметили довольно позитивный тон выступления. Импонирует партийцам идея губернатора о консолидации сил в решении возникающих проблем, а также опора на общественность при формировании антикризисного плана и корректировке планов развития республики. Вячеслав Михайлович говорил, ну и все мы знаем, что год непростой. И самое, конечно, главное, это то, что республика должна и выполнить все социальные обязательства, все социальные гарантии для населения. Я считаю, что это основное. И вторая позиция, что необходимо подключать к обсуждению всех насущных вопросов населения, общественные организации, что, в принципе, и делается. Представители сразу двух партий сделали акцент на финансовой составляющей доклада главы. Так, координатор регионального отделения ЛДПР Михаил Брагин призвал давить на федеральные органы власти, чтобы увеличить налогообложение в крупных городах и, напротив, снизить его в сельской местности и на Крайнем Севере. Кроме того, лидер либерал-демократов отметил, что республике нужно не бояться брать кредиты. У нас небольшой долг по сравнению с другими республиками и областями. У некоторых долги внешние зашкаливают там за 100% от бюджета, доходности бюджета. У нас же не такой большой долг, поэтому не бояться заимствовать ресурсы в федеральных органах власти, коммерческие ресурсы для прорывных инвестиционных проектов, в том числе на строительство дорог, на строительство там, каких-то там новых технологических там, современных предприятий, предприятий добычи, которые давали бы налогами и рабочими местами доход для республики. Представители КПРФ покритиковали доклад за то, что в нем было озвучено мало проблем. При этом, правда, признавая, что с точки зрения социального благополучия наш регион выглядит очень достойно. Если говорить по социальной направленности бюджета, то она действительно в части является социальной. Комитет по социальной политике в Госсовете действительно провел большую работу в этом направлении. И когда мы ездили в Калининград, и в Нижний Новгород ездили, и в Петрозаводск в последний раз ездили, могу сказать, что мы на фоне северо-запада практически по работе с детьми-сиротами, по компенсациям мы выглядим достаточно успешно и неплохо. Представитель «Справедливой России» Илья Величко воспользовался правом выступить на сессии и прокомментировал доклад главы в конце заседания. Он озвучил неутешительные цифры статистики, правда почему-то общероссийской, и призвал все партии активно включиться в формирование антикризисного плана. Мы поддерживаем проведение сплошной инвентаризации неучтенных объектов недвижимого имущества. Более того, в рамках контрольной деятельности Государственного совета мы предлагаем создать парламентскую временную комиссию по изучению эффективности использования республиканского имущества и снижению неэффективных затрат на период действия антикризисного плана.